Нас повезли на аэродром, и когда подняли самолеты, и второй самолет сбили. Нас посадили. Мы не поняли, что произошло, и потом нас уже этапировали в СИЗО. И там нас держали почти неделю, и там уже нам сказали, что у вас было два борта, один сбили, поэтому сейчас решается вопрос о дальнейшем вашем обмене. Денько Александр Иванович, значит, родился в городе Мариуполе, коренной житель города Мариуполя. Отец мой э, столевар был, да. Э, большую часть своей жизни проработал на доме на печи в заводе Лича почти 30 лет горновым. Вот. Работал еще на заводе Азовсталь тоже работал. То есть Мама работала в школе. Закончил школу в городе Мариуполе, поступил в военное училище и стал офицером кадровым военным. Вернулся служить в Украину, нашу любимую, и большую часть своей жизни службы отдал вооруженным силам Украины. Муж, муж кадровый офицер. С 2015 года он по выслуге лет вышел на пенсию, занимался Любыми, люб, любимыми делами. Руки у него золотые. 25 февраля, после того, как объявили всеобщую мобилизацию, муж сказал, долг и честь офицера защищать Родину. Собрал рюкзак, позавтракал. Дочь плакала, не пускала. Папочка, я тебя не пущу, если я тебя сегодня последний раз вижу. Меня как офицера управления придали к подразделению, которое уже направили на северную окраину города. Вот где уже там нам командир бригады поставил задачу занять позиции, нести оборону, заниматься пропуском через блокпост. Там же диверсионные группы пресекать проникновение в город. Ну, двоих мы пресекли с взрывчаткой на тот момент. Вот. На втор... Уже где-то на второй день пребывания на позиции нас уже начали обстреливать. Вот. Артиллерийские обстрелы, вот. авиация. Плюс мы запускали в город наши колонны, которые шли на помощь нам ну, колонны очень на тот момент. И танкисты, и остальные и пограничники, то есть сводные колонны заходили через нас. Я ему пыталась писать, и он не, это, не, не прочитанные были. Все. А в это время в Мариуполе началось. Надо было вышить. Тяжело авиация нас очень хорошо там обрабатывала. Наш, нашу позицию полностью уничтожили. Потом 4 марта приехал крестный отец дочери и сказал, успокойся, Саша живой. Ну, он, он ранен, лежит, лежит в больнице. А я получил огнепальня с толхой остыпый пораненье. Сашу перевели в третью больницу. Ну, тогда я без всякого, конечно, схватила еду, которая была. Вот. Оставила дочь, приказала сидеть в коридоре, не выходить на улицу. Говорю, я бегу к папе. В тот момент дочери было 12 лет. И я побежала в третью горбольницу. Искала, где этот полевой госпиталь, где раненые лежат. Очень много гражданских людей было. Женщины, дети, старики. Нас обстреливали, авиация обстреливала. Да. И медицинские Наши военные врачи уже э, переносили, ну даже я, у меня были и нога загипсована, правая, и рука была загипсована, и трубки торчали с меня эти дренаж вот, с, с легких. Вот, и наши врачи. И женщины, и девчата переносили нас в подвал раненых на своих плечах. Муж лежит. Я захожу, он с этой стороны лежит, в весь гипсах. Здесь дренаж, трубочки, бутылочки. Я плачу от счастья, от радости, что он живой, я его вижу. Муж рассказал, как его ранило, при каких обстоятельствах. И сказал, говорится, помню, 3 марта у меня второй день рождения. 8 марта я не смогла прийти. Я 9 марта еще побежала туда, подбежала к госпиталю, ну, к отделению. Вот стоит военный, я говорю, можно мне к мужу пройти? Он говорит, нет его, смотрите, говорит, он сидит, говорит, это в скорой помощи. Я поворачиваю голову, а уже машина заводится. Я подбежала, я успела его только поцеловать, это была последняя встреча 9 марта. И больше я его не видела. меня уже перевезли на Азовсталь, на завод уже там, в бункере находился на заводе Азовсталь. В один день прилетело хорошо, там два этажа, ну, там четырехэтажный бункер подземный, там два этажа верхних. И уничтожили. Это уже было принято решение, там частично госпиталь эвакуировали на завод Ильича. Я на заводе Ильича не знала о судьбе своей семьи. Очень ну, долгое время не знал. Было очень страшно. Мы ну, на свой страх и риск выезжали. Выезжали, боялись. Дети плакали, кричали, молились. Вот. Главное было выскочить из города. Мы папе дали слово, сказали, что мы выберемся. Мы выбрались благодаря соседке. У нее была машина. Она забрала, ну, вывозила нас. И вот мы вдвоем с соседкой, и с детьми, и с животными, с котами, и с птичками. Вот так мы выбрались. Я пробыл там на заводе Илеча в составе госпиталя до, до 12 апреля 2022 года. И уже в составе госпиталя мы и раненые, и персонал и врачи, и начальник госпиталя, мы уже попали, мы попали всем в плен. Впоследствии я узнала от соседей, которые оставались еще там. Где-то с 10 по 12 апреля он наш дом уничтожили. Разбили его и из танков, и артиллерии его. Он и горел три дня. Вот. А уже в январе 23-го года его полностью снесли. При ну да, у меня уже началось ухудшение зрения. Я там общался больше с людьми, которыми мне, которые такие же были ранены из моего подразделения. Мы общались и у нас была поддержка между собой. Когда да, мы выехали уже в Украину? Сразу с первых дней начали искать поиск. Поиском занялись папа нашего. Вы знаете, вот как раз в день, когда у нас с утра это зима была, ну вот и как раз погода, солнышко выглянуло утром где-то, и как тепло повеяло. Мне так было бы хорошо, думаю, если бы меня сегодня обменяли. И тут в обед, говорят, собираетесь. 31 января пришло своя смс -ка. Манько Александр, звеленный с полом. Я, значит, закрываю двери, а и, в теле, и телефон держу в руке. И у меня смс и я читаю, и это в подъезде. Я кричу и плачу, у меня руки, ну, и отказываются от счастья, я не могу говорить, я заикаюсь. Люди повыскакивали в подъезде, не пойму, почему я кричу. А я просто кричала от счастья. Вже більше ніж 250 квартир. Ми вручили оборонцям міста Маріуполя, щасливі родини, які мають вже свій прихисток, своє житло і вірить в найкраще майбутнє. Насправді кожного разу це нова історія, але кожна ця історія вона набагато більше ніж просто стіни. Це про повернення родин за кордону, це про можливості піти на роботу, взагалі визначити, в якому місті я сьогодні живу, що я можу. Добрий день. Дня. Я вас запрошую, проходьте. Приходьте, проходьте. проходьте. Ну, я вас вітаю. Як Дякую. настрій. Як настрій. Хвилюємося. Дружина бажала, що щоб було світлою щоб машин. Настрій підіймався, коли заходиш додому. Ну, до, до щоб в, в тебе було бажання. Заходити, повертатися. повертатися додому. І що тут уютно. Здесь і уют, світ, і тона, і настрій, все яке. Да. Повертатися додому, до себе, додому. До себе це додому. відчуття такого. Ну. Багато просто, лег, легко дихається, заходиш. Супер. Ми да, дуже раді. Супер, да, дуже супер, Шановний Олександр, шановна наша героїчна родина, сьогодні має дуже важливу місію від засновнику проекта «Сердце Зусталі Ріната Ахметова передати вам. Цю власну квартиру. Я дуже вам бажаю, щоб в цій квартирі ви були щасливі, щоб всі ті мрії обов'язково справджувались, і це було таким надійним фундаментом в найкраще ваше майбутнє. Дякуємо вам від всієї команди Серце від засталі, від нашого засновника за те, що героїчно боронили Маріуполь, за те, що героїчно боронили нашу Україну. Це для вас ця прекрасна квартира, і будьте тут обов'язково щасливі. Для вас дякуємо вам. Дозвольте обійняти вас. Это очень, очень, большое спасибо от чистого сердца Ленату Леонидовичу Ахметову за то, что этот фонд работает. Это очень важно. Это доброе дело от чистого сердца помогать людям, которые тоже несли свой вклад. Во-первых, это наша уже теперь будет семейная гнездышка мы будем жить поживать добро наживать вот. определились теперь с местом жительства теперь можно будет планировать место работы семью собрать да теперь дети все соберутся вот. у нас еще есть старшая дочь у нас есть еще внучка у нас есть еще одна семья вот поэтому все соберемся хором Ласочка. Добрый день. Доброго, Доброго. дня. Сподіваюся, що попри на гостей. Ми сподіваємося, буде добре, вам подобається. Дуже-дуже емоції зашкалюють. Я вже сказав, що ви які екстрасенси. Передбачили наші мисли, особливо дружини. Пані Ольга, в тон да. з... Пані... з центральної локації. Плани перевезти сюди сім'ю, ну, заселитися, плани подальше мені лікуватися, відновлюватися. Наскільки ну, це можливо, тому що складна ситуація у мене, да. тому будемо відновлюватися, старатися і в подальшому у дружини плани плані вже, так сказати, знайти своє місце. в работе, в творчестве. Для нашего папы важно, чтобы, чтобы дети и я была ну, с ними рядом. Для него это очень важно. У него надежды только хорошие, хорошее будущее. Дочь младшая учится на архитектурного дизайнера. Когда она поступала в колледж, там надо было написано, почему вы выбрали именно такую профессию, специальность. Она написала, я хочу строить, восстанавливать Украину. И хочу вернуться в наш, в наш любимый родной Мариуполь. И построить самый красивый дом для родителей. нас было какие-то захостники веки. Знайшли за те два года свое прозначение после службы. Дружин, які е, знайшли себе в новому місці, окрім того, що квартира це база для життя для кожної конкретної родини, а те, що ми доволі багато квартир видаємо недалеко один від одного, навколо цих нових сусідств створюються спільнота, тому що наші захисники продовжують дуже тісно спілкуватися один з одним. Робити мільйон речей на базі на засадах рівне рівному. І це ця спільна дія, спільне життя, спільне планування. Воно дуже підсилює окремі родини і разом вони безумовно рухаються швидше і легше. Це дуже важливо застолбити місце і розуміти, де твоє місце. Випускаємо здесь кожне. І відсюди ми починаємо сталкуватися. отталкиваться. Мы уже планируем свое будущее. Здесь будут жить не только живем, не только мы, но и наши дети. Наши дети, наши внуки. Вот. Это будущее Украины.